J'ai commencé quand j'étais tout petit au Burkina à jouer au foot. Et je jouais parmi mes coéquipiers pour m'amuser. Я начал играть в футбол у себя дома в Буркина-Фасо, когда был еще совсем маленьким. Конечно, тогда я не задумывался о том, чтобы выйти на профессиональный уровень. Играл для своего удовольствия вместе с друзьями, как миллионы мальчишек. Но чуть позже, когда я стал взрослее, потерял отца, мое отношение к футболу и вообще ко всему в жизни изменилось. Я стал серьезнее, стал ставить перед собой цели. Мне посчастливилось оказаться в Национальном центре подготовки футболистов, затем попал в сборную. Сначала юношеские всех возрастов, затем молодежную и, наконец, в национальную. В 2006 году был переезд во Францию, в Либурн, из которого год спустя меня пригласили в Олимпик. Клуб из Марселя всегда относился к грандам французского футбола, и я просто не имел права не воспользоваться выпавшим мне шансом. Marseille, c'est un grand club. J'ai eu la chance de jouer là et j'ai eu la chance de connaître beaucoup d'entraîneurs. Et j'ai eu la chance d'être pouponné parce que c'est beaucoup différent d'ici. Bon, la mentalité change un peu. Марсель — это большой клуб. Мне посчастливилось поиграть в этой команде, поработать с великолепными тренерами. Я благодарен судьбе за это. В этой команде не было мелочей. Каждый занимался своим делом и старался его делать лучше всех. Мои футболисты не думали ни о чем, кроме футбола. Бутсы, экипировка, организация, переезды — все это было отработано до автоматизма. Не могу сказать, что в ходе сезона тренировочный процесс был насыщен. Когда играешь на несколько фронтов, в Лиге чемпионов или Лиге Европы, в национальном чемпионате и Кубке Лиги, гораздо больше внимания приходится уделять восстановлению, правильному подходу к следующей игре. Поэтому сейчас мне нужно будет немного перестроиться. Интенсивность игрового графика в Кубани в ближайшие 3 месяца будет не столь высокой. Однако я не сомневаюсь, что это ненадолго. С юных лет я играл на позиции атакующего полузащитника, как говорят, 10-го номера. Но могу с уверенностью сказать, что способен действовать на любой позиции в полузащите. И опорного хавбека с функциями чистого разрушителя, и игрока середины поля, обязанного отрабатывать как в защите, так и в атаке. Более того, за Марсель довелось сыграть 4 или 5 матчей в центре обороны и около 50 в позиции правой латерали. На любой позиции стараюсь адаптироваться как можно быстрее, потому что самое главное для меня — выходить на поле и служить интересам команды. Я не думаю, что могу назвать кого-то своим кумиром. Конечно, с детских лет я ориентировался на французский футбол, в котором очень много классных исполнителей было, есть и будет. Впоследствии с некоторыми из них я играл вместе, допустим, с Фернандо Морьентесом и Лучо Гонсалесом. И какие-то качества перенял и от них в том числе. Но могу сказать, что каждый из нас делает свой путь сам, и постоянно сравнивать себя с кем бы то ни было, наверное, не совсем правильно. Наиболее значимые матчи во Франции для меня — это мой первый полный матч за Марсель в феврале 2008 года против Пари Сен-Жермен. Мы победили 2-1. В первом тайме чувствовал себя на поле не так хорошо, зато во втором, что называется, поднял голову, игра удалась. После матча я получил огромное количество СМС, все поздравляли, все на меня обратили внимание, и специалисты, и пресса, и болельщики. Можно сказать, выдержал первый серьезный смотр футбольной общественности. К тому же за Марсель болеет огромное количество людей из Африки, вы даже себе представить не можете сколько. Удачная игра за эту команду автоматически делает тебя звездой всего африканского континента. Так получилось и со мной. Конечно, я был очень счастлив. Если честно, раньше о Кубани я ничего не слышал. Когда узнал об интересе ко мне желто-зеленых, первым делом залез в интернет, чтобы раздобыть побольше информации о городе, населении, стадионе, климате, отношении людей к футболу. Навел справки среди знакомых, не только о Кубани и Краснодаре, но и о России, о ее чемпионате вообще. То, что я узнал, пришлось мне по вкусу. J'ai gagné 3 coupes de la Ligue, 2 trophées des champions, un championnat. С другой стороны, я с 18 лет играл за Марсель, провел за Олимпик в эти 7 сезонов больше 200 матчей. К настоящему времени выиграл с Марселем почти все, что можно. Чемпионат Франции, дважды Суперкубок страны, трижды Кубок Лиги. Каждый год играл в Лиге чемпионов или Лиге Европы. По сути, мне нечего больше доказывать в Марселе. Настало время перемены. Предложение Кубани, команды, которая находится на пути к большим победам, стало как раз тем, что мне было нужно. Мне по душе те задачи, которые стоят перед командой. То, что в своих устремлениях она едина с болельщиками. Скажу так, я пришел из Марселя, это большой клуб, но Кубань на пути к тому, чтобы стать большим клубом. И я приложу все усилия, чтобы помочь ей в этом. Venir de Marseille, c'est grand Marseille, c'est un grand club, mais Kouban deviendra un grand club aussi. Et il faut que moi aussi j'apporte ma participation pour que ça grandisse.
Я много знаю о Кубани. Кубань играет на своем стадионе, который носит имя клуба и вмещает 32 тысячи зрителей. Я смотрел нарезки матчей и знаю, что на обычные игры стадион собирает минимум 18-20 тысяч болельщиков, а трибуну за одними из ворот под табло заполняют ультрас. Это мне по душе, когда моя команда самая посещаемая в чемпионате. В Марселе стадион вмещает 60 тысяч зрителей, и на каждый матч приходит минимум 50 тысяч человек. Свой выбор я сделал осознанно и рад быть в Кубани. Надеюсь, что в оставшейся части чемпионата стадион всегда будет полон, команда будет дарить болельщикам максимальное количество поводов для радости. Bien. Bon, vous savez, de toute façon, je suis nouveau dans ce club. Я новый игрок в команде. Моя задача сейчас понять требования тренерского штаба и как можно быстрее к ним адаптироваться, чтобы начинать приносить максимальную пользу на поле. Меня хорошо приняли в Кубани, я встретил хороших игроков, уровнем которых был очень приятно удивлен. Думаю, с такими игроками и такой командой можно решать серьезные задачи в чемпионате. Vous savez, le football est universel. Никаких проблем с адаптацией у меня нет. Язык футбола универсален. К тому же в клубе есть переводчик, который очень толково разъясняет, что от игроков хочет тренер. Он же помогает и в обычной жизни. Поэтому, если в первые дни я чувствовал себя не совсем привычно, все-таки новая команда, новая обстановка, новые люди, то теперь все в порядке. Правда, все в порядке, и сейчас ничего не мешает вливаться в команду и готовиться к возобновлению чемпионата. Au début, les 2 premiers jours que je suis arrivé, je me sentais pas bien, c'était bon, je me voyais autrement, mais maintenant ça va franchement, et je suis bien, je me sens bien. Le peuple burkinabé est spécial, ils aiment le football et ils aiment les joueurs burkinabés. Maintenant, comme on est arrivé en finale, Буркинийский народ особенный в плане большой любви к футболу и к игрокам национальной команды уж точно. После нашего серебряного успеха эта любовь еще удвоилась, если не утроилась, и я это очень явно почувствовал. Благодаря впечатляющему выступлению на Кубке Африки, наша сборная из небольшой страны сделала себе хорошее имя в футбольном мире. Поэтому я сейчас с чистым сердцем могу сказать, что счастлив и горд быть буркинийцем. Что касается семьи, то для нас это вообще самое главное. При первой же возможности я еду домой, везу подарки. Каждая встреча с родными и близкими – это праздник. C'est mon plaisir et c'est la famille le plus important pour nous d'abord et après le reste vient. J'ai une grande famille, j'ai un petit frère de même père et de même mère. Le reste, mon père s'est marié avec d'autres femmes. У меня большая семья. Есть младший брат, много сводных братьев и сестер. От вторых браков моего отца и моей матери. Кузены, кузины, дяди, тети. В общем, когда вся семья собирается, получается человек 70-80, не меньше. Я счастлив, что у меня такая большая семья. Чувствую ответственность за каждого ее члена. И, конечно, стараюсь всем помогать, чем только могу. Они, в свою очередь, меня очень поддерживают. Так же было и с переездом в Россию, в новый для меня чемпионат, по сути, в новый мир. При этом хочу сказать, что теперь моя семья и Кубань. Все болельщики, которых я, насколько это в моих силах, хочу сделать счастливыми. Je suis bien conscient que Kuban, c'est un club ambitieux et qui veut grandir dans l'avenir. Et moi, j'espère grandir avec eux. Я женат, супругу зовут Мадамба. 5 месяцев назад она мне подарила дочь Алию. Сейчас перевести семью в Краснодар, скорее всего, будет сложно. А вот после завершения чемпионата и летних каникул мы планируем вернуться в Краснодар уже втроем. Moi, je ne suis pas quelqu'un qui me promène beaucoup. Et quand j'ai fini l'entraînement, je suis chez moi, à côté de ma famille. Для желающих красиво отдохнуть в Марселе созданы все условия. Но все же это не про меня. Большую часть времени я предпочитаю проводить дома с семьей. Считаю, каждый выбирает свой путь, который дает как преимущества, так и ограничения. Если выбрал карьеру профессионального спортсмена, которая дает тебе деньги, славу, известность, нужно уметь себя ограничивать, отказывать себе в сиюминутных потребностях. К тому же Марсель очень футбольный город. Люди там буквально дышат игрой. Это их страсть, их жизнь. Поэтому футболистам просто невозможно и шагу ступить, чтобы эти шаги не стали достоянием общественности. Когда все тебя знают, говорят о тебе, это накладывает дополнительную ответственность. Et les supporters, tout le monde. Si tu joues à Marseille, tu es une star de la ville. Moi, je suis universel côté musique. В плане музыки я практически всеяден. Что касается хобби, люблю играть в боулинг, ходить в кино. Еще могу в выходной часами сидеть перед телевизором и хоть бы хны. Des heures, ça me dérange pas. Moi, j'ai mon appartement vue sur mer. Из окна моей квартиры в Марселе открывается красивый вид на море. Каждое утро, просыпаясь, я смотрел на него. Но, видимо, детство, проведенное в Африке, дает о себе знать. В Буркина-Фасо нет выхода к морю. Я считаю, что уют в доме важнее вида, который открывается из его окна.
Мой первый детский тренер Сану Дауда Фамазо. Это был очень хороший игрок, пусть он и не выступал за сборную. Мы продолжаем с ним общаться, постоянно созваниваемся. Он до сих пор поддерживает меня, подсказывает мне многие вещи. Первая памятная победа случилась вместе с командой моего центра подготовки футболистов. Мы выиграли в финале детского турнира у соседней футбольной академии, а радость было не измерить. Первые премиальные я получил в 11 лет, 2 сантима. Это 2 такие маленькие монетки. Первая игра за национальную сборную против Сенегала. Выиграли 1-0. Первый поцелуй в начальной школе. Мы были маленькие, а любовь большая. Спасибо. Я скажу просто. Вперед, Кубань!